Всім привіт, друзі! Це я Артем Пономаренко і поруч зі мною Сергій Петриш, всім доброго вечора. Всім привіт. Ми хочемо анонсувати достатньо важливу для нас подію. Є гра, в яку ми проводили вже пару турнірів, але вони були такі тестові, і ця гра була ще на етапі розробки, допрацювання. І, Сережа і багато гравців вважають, що ця гра вона дійсно класна і професійна, і за неї майбутнє. І мене вражає, що вона розроблена якраз професійними гравцями для професійних гравців, що дуже важливо. Тобто ця гра побудована на розумінні глибокому розумінні психології більярдної гри. Тактики, стратегії і все таке інше, чого зараз дуже бракує піраміді і всім її різновидам. Тому більшість з вас, в принципі, знають, що таке піраміда Буффало. Але е, ми вважаємо, Серега вважає, що от вже настав час пластиру. І ми. Е, е, Доволі довго йшли до цієї гри і бажаємо, що вона готова. Зараз Сережа більше розкаже про її, там, можливо, деякі нюанси, але загалом більш детально познайомитися з цією грою і побачити вживу, як вона виглядає, і переконатися, що це дійсно майбутнє. Скажи, не хочу сказать российского бильярда, скажем так, будние пирамиды в кластере. Серега. Да, всем еще раз добрый вечер. У нас действительно очень важная такая подия, потому что мы долго шли к этому. Практически 15 лет мы экспериментировали, пробовали, разрабатывали. У нас получилось в итоге две полноценных игры. Одну игру мы в прошлом году показали вам. Это пирамида Буфла, уже полностью с обновленными правилами И мы можем сказать, что на сегодняшний день она окончена, ее э, тестирование. И она получилась очень яркой и полноценной. И плюс, все-таки мы доделали спустя год э, такую игру кластер, которую мы в 2017 году провели много турниров. Мы ее немного заморозили, потому что она вызывала некоторую критику. Мы ее всех, всех выслушали, услышали и сделали ее апгрейд, и она сейчас действительно заиграет новыми красками, она станет зрелищной, она станет профессиональной, она станет даже более доступной для большинства людей. И э, если, я напомню, в прошлой версии основа кластера – это выиграли, забивали шар и продолжали с шаром, который участвовал в забитии предыдущего, то есть забили чужого и продолжаете с шаром, который остался на столе, так называемым битком, свейком продолжать серию. То есть от него по нему, либо им. И какое очень важно первое изменение? Это то, что сейчас в новой версии мы сделали ее более немножко, так скажем, в этом элементе свободней. После свояка будет свободный удар. Выбор любого шара по-любому. Это очень важно, и игра немного становится динамичнее, зрелищнее. Больше партии ския, она немножко становится, конечно, доступнее любителя, любителям, но это ее качество компенсирует второе очень важное правило. Это то, что многие критиковали, соглашались, отчасти я не соглашался, но отчасти в итоге мы пришли к такому хорошему варианту, что именно в кластере вот с добавлением своего, после своего свободного удара мы ограничим в одну лузу, нельзя будет забивать два, более двух шаров подряд чужих. То есть если вы сыграли один второй чужой, вам нужно уже в эту же лузу вы имеете возможность играть только свои Либо со второго шара делать перевод, соответственно, на, на другую лузу и туда играть либо своего, либо не более двух чужих подряд. Вот таких два кардинальных изменения вы э, должны сейчас э, э, услышать и, скажем, обдумать, э, попробовать. А в ближайшие дни вот... Э, в субботу мы проведем тестовый турнир. Будет участвовать Евгений Талов, чемпион Европы, напомню, и человек, который самым активным образом участвовал в развитии, в обсуждении и непосредственно сам тоже независимо от нас придумал вот эту систему, скажем так, назовем ее кластер, после шара продолжать с этим шаром играть. Он приедет на турнир и плюс еще два игрока по приглашению. Мы сыграем мини-турнир на 4 человека. И покажем, расскажем, объясним, пообсуждаем, вы покритикуете, мы позаписываем и посмотрим, как игра себя поведет. Я от себя скажу, будет очень интересно. Это абсолютно новая культура, новая философия в нашем бильярде. Мы его называем уже украинский бильярд, более прогрессивный, продвинутый. Мы занимались этим 15 лет, и вот наконец-то, спустя эти годы, мы можем сказать, что мы завершили проект разработки игры и переходим... Проєкту продвиження і розвиття цих двох завичальних ігор Піраміди Бафала і кластер. Тож в суботу обов'язково не пропустіть! Чекаємо всіх, кому цікаво, заходьте, дивіться і коментуйте. І ставте лайк! І лайк.